что, народ, всем привет, вы на канале Борис Башка. И пора переименовывать в Борис Ремонт. Выехал на Жиге и отъехала полуось. Какой-то дятел он застучал в редукторе. Ну, скорее всего, это полуось с левой стороны. Вот так, говорил, что ничего не ломается, и вот оно. Все посыпалось, как обычно. Либо время, конечно, пришло, то, что она получала все эти 8 лет, и сейчас она посыпалась. Либо, не знаю, либо, наверное, пошел с глаз, как бабки старые скажут. Так что сейчас доедем, скинем полуось, поменяем. Вот такие вот дела. Так, ну что, доехали до дома. Ну, поднял я, получается, два задних колеса, и стук идет именно с левой стороны, то есть не от редуктора, не с правой стороны, а именно с левой стороны, так что, скорее всего, это полуось. Крутится два колеса, то есть, скорее всего, она отломилась. То есть там была трещина, либо подломила, либо еще что-то, то есть свернула и все. Крутится два колеса, но стук идет именно с левой. Ну вот, не ломается, а теперь сломалась. Так, ну что, господа, нашел причину стука. Оказывается, это была не полуось, потому что я, когда вывесил два колеса, они крутились два, не одно. Я сначала думал, что она просто лопнула полуось и зацеплялась, поэтому крутилось два колеса. Но, оказывается, когда я скинул тормозной суппорт, обнаружил вот такую штуку. То есть фрикционная накладка отвалилась от основания самой колодки. То есть, как бы, это и хорошая новость, и, ну, отчасти, может быть, плохая то, что колодки я сейчас не найду, там, какие-то хорошие, там, Феррадо, DS 2500, либо еще какие-либо хавки, либо еще что-то. То есть, поехал, купил самые обычные, трансмастер какие-то, не знаю, сейчас поставим. Я думаю, что на какое-то время сейчас хватит, а потом поменяю, закажу нормальные, вот, и поставим уже нормальные колодки. Ну что, поменяли мы колодки. Как вы помните, в предыдущем видео еще я перебирал мотор, то есть, ну, низ. То есть поршневая осталась так же, кольца все то же самое. Поменяли колено, поменяли вкладыши. Вот, теперь это все дело нужно обкатать в таком щадящем режиме. Так что сейчас покатаемся по городу. Конечно, погода не очень к этому способствует. Сейчас в данный момент в салоне 36 градусов. То есть на улице 30, в машине 36. Вот. Отдельно хотелось бы еще сказать про людей, которые пишут: поставь сплошные стекла от семерки, то есть назад, вперед, поставь сплошные окна, будет лучше. Может быть, смотреться будет лучше, но за счет вот этих форточек хоть какой-то свежий воздух поступает. Поэтому, у кого они стоят, ребят, не убирайте, потому что в жару они, как кондиционер, можно сказать, вот его направил, и она у тебя дует. Конечно, не холодным воздухом, но хоть что-то, потому что если ее закрываешь, ну, ощутимо жарче становится. Поэтому я бы не убирал. Наоборот, наверное, на всю поплачку я не ставил. Ну а так, катаемся сейчас по городу. Единственное, что поставил колодки, они еще не прикатаны. Как я думал, то что задние колодки особой роли не играют, какие стоят, потому что в основном тормозят передние. Но нет, то есть я поставил задние новые, они не прикатанные, педаль вообще ватная, непонятная. И сзади, конечно, звуки еще какие-то такие интересные. Вот, так что надо все-таки ставить нормальные колодки назад, не экономить.
Так, ну что, покатался я. Какие можно сделать выводы? Не экономьте на задних колодках, потому что, как оказалось, ну, наверное, для некоторых это было очевидно, но я думаю, что в основном тормозят передние, а зад так добавляет. Но даже зад влияет очень сильно и на положение педали относительно того, как было, и на замедление машины. То есть задние колодки тоже должны быть хорошими. Не ставьте там самое дешевое, что было, либо там среднячок, либо еще что-то. Если, допустим, машина используется по назначению, то есть на ней дубасит, то не экономьте на колодках. Я сейчас покатался, вроде они прикатались, но тормоза все равно так себе, то есть не как были раньше. Поэтому надо заказывать нормально агрессивные колодки, пускай они жрут диски, но зато она будет останавливаться нормально. Вот, то есть по мотору проблем вообще никаких нету. То есть сейчас вот на улице 32 градуса, в салоне 40 градусов. Хоть и печка выключена, то есть кран перекрыт, но в салоне очень прям жарко. Но вот спасает, как я говорил, только форточка, которая идет на классике. То есть мы ее открываем, и хоть что-то у нас продувается салон. Без нее было бы совсем печально все. Так что не слушайте, кто вам говорит убирайте, ставьте сплошные стекла, не вздумайте убирать, потому что кто ездит и летом на машинах, это прямо она ощутимо спасает. Вот. Ну а так в целом проблем никаких, вентилятор срабатывает, отключается. Я думал, даже радиатора хватать не будет в такую жару, но нормально. То есть он включается, отключается, остудит. То есть он нормально. Единственное, что родной шестерочный датчик, он иногда бывает его глючит. Он, получается, уходит в красную зону, по нему щелкнешь, он раз обратно 90. То есть это уже сам указатель делает мозг. Ну а так, в принципе, все тормозит, ничего не стучит. Но единственное, что звуки, конечно, странные сзади, из-за того, что тормоза не прикатаны, так себя не скрипят и свистят. Ну а так, все. На этом, наверное, все. Так что подписывайтесь на канал. Ну, ставьте, не ставьте лайки, смотрите сами. Так что всем пока.